Сегодня мы побываем в Верхневилюйском центре помощи детям-сиротам и детям, оставшимся без попечения родителей. В центре живут 22 воспитанника в возрасте от 11 до 18 лет. Для них коллективом созданы все необходимые условия для жизни и развития. В нашем Верхневилюйском центре имеется две семьи. Семья Таноевых, семья Бубякиных. Мы непосредственно семья Бубякиных. Николай Петрович Бубякин проработал директором Верхневилюйского детского дома с 1959 по 1975 годы. Благодаря его неравнодушию, труду и таланту руководителя была значительно улучшена материальная база детского дома. Это у нас комната занятий. Здесь мы выполняем домашние задания. Тут же уголок профориентации. Дети могут ознакомиться с какой-то информацией, которая их интересует. Если дополнительно захотят, мы предоставим информацию. Сотрудники центра стараются создать комфортные условия для воспитанников. Дети проживают в центре вместе с воспитателями по семейному типу. Наша семья носит имя Таноева Егора Егоровича. Таноев Егор Егорович работал в нашем детском доме воспитателем, директором. И в период его работы выпустилось несколько поколений ребят. Егор Егорович с детьми работал, общался вместе, ходили на охоту, сено косили, даже корову держали. И вот мы тоже с детьми тоже каждое лето работаем, на сенокосе, дети по лагерям работают. Вот, с работой мы тесно связаны с детьми, чтобы они приучались с малых лет, чтобы быть самостоятельными. Воспитанники и коллектив центра живут большой дружной семьей, в чем мы сами смогли убедиться. Как тебе живется в центре? В центре мне живется хорошо. Мы тут дежурим каждый по дням, убираем за собой, все делаем сами. Верхневилюйский центр был создан 77 лет назад. Руководит им сегодня Петр Николаевич Бубякин, продолжатель педагогической династии Бубякиных. В данное время сейчас мы работаем как центр помощи детям-сиротам и детям без попечения родителей. И наша главная цель – это устроиться наших детей в замещающие семьи. Там и входят приемные семьи, усыновление есть, возврат в кровную семью и опекунские семьи. Устройство детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, на воспитание в семью является приоритетным в работе центра. Уже биека школа приемных родителей арылыбытта, он до сих пор лелит, биеги было где-то күз, тогон, үс семьяны уйретти, кандидаттар уйретти бит. Биека билген данный случай, он приемная семья бар, он там bu 19 быссан ылан эрер, onun боллаган олонна 37 итилле хаджар, именно bu туспаторы оғын ылан ити хаджалар, оны мен приемная семьялары сопровождайдырым бұғытынан кенелер кайдак ителлерин, бу кайдак сыгын халларын онтан бартын көрө истехиджабын, тесном контакте олох хиджабыт, постоянно телефон набыт, постоянно капсетебит. В центре работает школа приемных родителей, в которой обучаются желающие принять ребенка в свою семью. Үсоғы приемная семья бар бұта, 2019 сылға 9 приемная семья бар бұта, бироғы опека бар бұта. 2000 хүлбі жылға бироғы опека барды. Еще одно направление работы – постинтернатное сопровождение выпускников центра и замещающих семей. Центр бытыгары хүлбер састырыгыдлы постинтернатное сопровождениенен отут тветоғы қабыллахыджар, ола тут твет итиллячилер бититтен хүлбер студенттер. Икоан мен хусплыгыджар, икки кыз по уходу за ребенком аларалар, атыттар өлеляқтар. У нашего центра имеется программа по постинтернатному сопровождению. Также у нас сопровождается 34 выпускника до 23 лет. Наши дети приезжают на каникулярное время, и во время приезда они посещают консультации психолога, социального педагога и юриста.
Также у нас имеется социальный педагог в городе Якутске. Она контактирует с учебными заведениями и курирует этих детей. У каждого выпускника у нас имеется закрепленный куратор. Этим куратором является тот воспитатель, который был прикреплен к этому воспитаннику, когда он поступил в наш центр. Большое внимание в центре уделяют спорту. Так, воспитателями и наставниками работают мастера спорта республики по борьбе «Хапсагай». Манна тохпун агамлар диҗибета олен ордак биттен хастыга сооспун у центрга уру турукаттан уртолар бутоголары булап бутоголары барларын билебин. Олен кадара будан мяхачугос кудоголар. Благодаря стараниям наставников ребята достигают больших успехов. Мен интернат тугарлап каламын үледи бачапчикета. В основном олону тусту өттүгөр уябын, онтон биле барта тустуттан каян маннык ким атым тоқы көрүнөн. Эти тарганан кимере футбол, кимере волейбол. Бараларын бастан биле тусту кидерет. Дүйшаға тием тонны жарыктан. Тукаралана олар хин спортка каян керем бар буттара. Те ажу учок кен турар олар бут сыябая таккан спортка тыдыкка тарданнар онна. Спорт каян албауга учоттан олдан шөй тул респепет. В центре у детей нет пустого времяпрепровождения, в чем мы смогли убедиться, побывав на занятиях в детской школе искусств и на репетиции вокально-инструментального ансамбля «Хатан». Музыкальный коллектив является лауреатом многих конкурсов. Коллектив былырын чолбаннар урухудан ылдыан деньги диплома был бупут. Третьей степени был бупут. Вот. Он те Ола народ каскиле деньги мете олар бутеме каттаннар мен диплома была дипет. Он бриллианты нот кеме каттыпет. Та халай ман бу тукарете наман каттата вот васайна. Учат воспитанников центра и социально-бытовым навыкам. Бу центр бытыгар кружок тахпыт хозяюшка ден. Ол кружок бут основной сылынан болар кы сону инники ахлык астан белем ылыйта боларга үйрөтөбүт. То, чему учат воспитанников центра, несомненно поможет им в их будущей самостоятельной жизни. От того, насколько и чему обучат ребят в центре, зависит успех их дальнейшей социализации. Воспитанники Верхневилюйского центра обучаются всему, что им пригодится в жизни. Но и потом, после выпуска, им понадобится поддержка. И поэтому сотрудники центра ведут большую работу по сопровождению выпускников. Каждый из нас также может стать для этих ребят наставником, тем, кто будет помогать им во взрослой жизни. Я подозвал коня, конь мой узнал меня, взял да помчал белой дорогою, чистой подковой звеня. Будет лететь мой конь птицей понад рекой, будет играть он гривой разметанной, он у меня такой. Мен атым Вероника, уахта астақпын, 2 школа өрнәчтебін. Бем волейболнан жарықтанабын, саксофон ойнатчым. Билигин маннаңы мода мишәргә кыттабын, салайы. Я учусь в 3-й школе имени Прокопьева. Увлекаюсь спортом, легкой атлетикой. А какие у тебя достижения, какие есть места призовые в легкой атлетике? Кросс нации в этой осенью 3 место. Пополнил 2-й разряд по шахматам. Я после 11 класса хотел бы поступить в авиационную учебу
Артур – физически крепкий, спортивный парень. Он скоро заканчивает школу, и ему будет нужна поддержка опекуна или наставника. Мен атам алык жон онтоды хастакпын. Икки школа өөначтын токскас өөначтын эллен кемер достунан футболнан жартаны бөлүгүн. Кия ман калемен чайканна калемен консасия бабарабын. Кия калемен маннак катаны группалак потон калемен жартаны катаны кия. Альберт по характеру серьезный, спокойный. Он с большим интересом занимается дополнительным обучением и нуждается в опеке или наставничестве. Меня там Слава, он с класса вернем вторую школу, футбол на директором, билюга, ВПК, физкультуру учитель на барабан. Слава имеет все данные для успехов в спорте. Ему одинаково легко даются как настольные виды спорта, так и силовые. А еще Слава – участник вокально-инструментального ансамбля «Хатан». Знакомьтесь, Айхал. Босан назартнавын, то буанна маннага тоғларга табир гоньяга болын хайыбын. Хуанна манна туаққа стимулден туаққа жартнавын. Осколарын туақтарға жай, бұпырдар ба туақта бәңбәт хайыбын. Туанна тоғларга шуай комфортнай инжук. Айхал скромный и очень добрый. Он прост в общении и хороший собеседник. Айхалу нужен взрослый друг-наставник, который будет его поддерживать, помогать ему и делиться советами на пути к самостоятельной жизни.